Лирический герой этой песни пытается по чиханию узнать всех членов своей семьи. Я посыпал перцем суп, зачесалось в носу. Я еще посыпал раз, потекла слеза из глаз. Ты чего себе чихнул? Зацепил ногой за стул. Перец тут и перец здесь. Перец высыпался весь, перец высыпался весь, перец высыпался весь. О! Это папа строгий бас. Это братик пискнул раз. Это мама и сестра. Это муха из ведра. Это кошка на окне. Это рыбка в глубине. Это вся моя семья. Кто просыпал перец?